Слава тому, который возлюбил нас. Слава Иисусу. Слава тому, который оправдал нас и омыл нас. И сказал нам, вы не свои. Слава за это Иисусу. А -а -а. Братья и сестры, мы не свои. Мы куплены Его дорогой ценой. Вы знаете, если мы не свои, то мы не должны последовать своих интересов, своих желаний, своих целей. Мы не свои. Мы куплены дорогой ценой. Мы должны исполнять волю нашего Господа. Вы знаете, я когда проповедую Слово Божье, я всегда под кого-то читаю. Люди говорят, что нельзя под кого-то читать, но я смотрю, Иисус никогда каких-то абстрактных проповедей не говорил. Читаю Евангелие, это написано, и они поняли, что Он говорит о них. Помните такое место? Меня ограничили во времени, я не буду все места Писания зачитывать, но я знаю, вы знаете Слово Божье, я только их коротко напомню. Поэтому я стараюсь читать не абстрактные проповеди, а конкретно под кого-то читаю. Иногда под себя сам читаю. Я и сегодня хочу прочитать под кого-то. И очень бы хотел, чтобы кто-то в зале признался, сказал, смотри, точно попал под меня. Это мое желание, это моя молитва к Богу, чтобы кто-то сказал, он читал под меня. Брат Ваня это место прочел уже, притча 24 глава и 11 стих спасай взятых на смерть. Где они эти взяты на смерть? Братья и сестры, весь мир лежит во Они взяты на смерть. Мы с вами спасены во Христе Иисусе, мы радуемся и мы благодарим Его, мы в надежде уже спасены, слава нашему Господу. Они взяты на смерть. И теперь я задаю вопрос себе. Кому же тогда мудрый Соломон говорит? Спасай взятых на смерть. И неужели ты откажешься от них? У нас есть евангелисты, как брат уже сказал, работающие по трем направлениям. Проповедники, молитвенники и финансисты. Все заняты, миссия работает, слава Господу. И вы знаете, когда-то в одни Иисуса Христа, когда на апостола восстали люди, один умный человек был в Синедрионе, он сказал, судьям Израиля в того времени такие слова. Если, говорит, это делает предприятие от Господа, то оно все равно состоится, а вы будете Богопротивники. противники. Если оно не состоится, зачем заниматься пустым занятием? Оставьте оно само развалится. О, как было бы хорошо, братья и сестры, если бы дьявол нас тоже так бы оставлял и сказал, если это делает предприятие от Господа, оно состоится, а если оно не от Господа, оно развалится у вас, братья и сестры, это белое предприятие, которым миссия Новая Надежда занимается, это от Господа или нет? А а, конечно, вы же в этом участвуете, вот она вам не от Господа. У меня другие критерии. Я в прошлом году не смог приехать, был по прошлый год. И мы собрались в кинотеатр. Мы искали место, и нам дали место в кинотеатре. Иисусу дали место вообще в Филиппу. Нам дали в кинотеатре. Я рада вас тому, что мы имеем место, а что кинотеатр или цирк или клуб не было без разницы. Сегодня, братья и сестры, мы в прекрасном христианском литвером доме. Это дело Божье. Брат сказал, не мы такие хорошие, слава Иисусу, а Он такой хороший, Он возлюбил нас только потому, что мы что-то чуть-чуть сделали. Вы знаете, сила Евангелиста, сила Евангелия... Сила Иисуса Христа, она как раз не такая, как сила этого мира. Цари царствуют и вельможи господствуют, а между вами пусть так не будет. Что-то отдали. Он расточил, он раздал, и правда его пребывает вовек. Почему? Да потому что он свое расточил, он свое раздал, его правда пребывает вовек, братья и сестры. И если мы ничего не расточаем, если мы ничего не отдаем и хотим быть великими пролицами Бога, никогда этого не будет. Это принципы божественные. Брат Серега сейчас для меня рассказал, вы слышали, это евангелист. Какое красивое имя, евангелист Иисуса Христа. Вы посмотрели, маленький брат, он особо мудрые слова вам говорил, вы слышали? Такие же замудренные, что вы спрашиваете, что он сказал? Он тем милиционерам с первословом что-то особо умное сказал. Он тем в что-то такое замудренное сказал с научной точки зрения? Нет. А почему Бог его благословляет? Почему он успешный евангелист? Обратите внимание. На а потому что он вытащил свои 150 гривен, последние, ему ехать домой надо. Он их отдал. И правда его пребывает во Он расточил свое. Так делал Иисус. Естественно, логика работает. Слушай, а как я домой поеду? Братья и сестры, это наша проблема, наша логика. Вера, она работает вопреки логике. Вера есть осуществлением ожидаемого и уверенность в чем? В невидимом. Мы часто верующие, знаете, какие? Как украинцы кажут, не поманся и не повинен. Вот а это плохая вера. Вот а это плохая вера, братья и сестры. Вера должна быть уверена в невидимом. Но для того, чтобы мы получали уверенность в этом невидимом, у нас должно быть основание. Без основания Бог ничего не дает. А основание очень простое. Основание очень простое. Знать волю Божию. Апостол Павел говорит Тимофею, Бог хочет, чтобы все люди спаслись. Запомним первое. Бог хочет, чтобы все люди спаслись. Это Он хочет. Второе. Он хочет, чтобы каждый из нас задал себе вопрос. Если он возлюбил весь мир, если он возлюбил тебя, ученик должен быть как его учитель. Значит, ты должен возлюбить ближнего. Посмотри, пожалуйста, на своего ближнего, который рядом с тобой. Не на меня, на ближнего. Посмотрите. Не стесняйтесь. Вам даже неудобно посмотреть друг на друга. И учтите, что вот вашего соседа Бог хочет, чтобы он спасся. Чувствуйте неловкость. Вам даже неудобно посмотреть. А если я сейчас вам братья и сестры, посмотрите на ближнего и скажите... Аллилуйя, тебя спас Иисус. Мы бы, наверное, постеснялись. Почему? Почему, братья и сестры, Ведь это доброе слово, это не матюки, это благословить ближнего. Если мы не начнем это делать, если мы не начнем отдавать свое, мы никогда ничего не будем иметь. Мы будем золотые слова. Мы можем много умничать. Но проповедь Иисуса и апостола была в явлении духа и силы. А дух и сила проявлялся не как иное, как они расточали себя. Кто, как вы думаете, самый великий время уходит? Самый великий апостол был среди всех апостолов. Вы согласны, что Павел был? Почему он был таким великим? Почему он имел ум Христов? А потому что он понял простую истину. Он знал волю Божью одно. Он знал, что Бог хочет, чтобы все люди знал Он это усвоил. И когда он это усвоил, и когда он понял, что надо что-то платить за спасение ближнего, он сказал в послании к Римлянам такие слова о братьях, родных ему во плоти, то есть израильтян. Что он сказал? Я готов быть отлучен за братьев, родных мне плоти. Он готов был отлучен от жизни вечной ради того, чтобы кто-то из его ближних спасся. Бог ему место нашел. И самое прекрасное место в его царстве. Но он был готов отдать что-то. Братья и сестры, вот этому мы должны научиться. Если мы что-то захотим отдать, если мы готовы что-то пожертвовать, мы иногда говорим, ну у меня нет ничего, ну что я отдам? Я не могу говорить, не могу петь, у меня особых способностей, я ничего не могу отдать. Братья и сестры, я поэтому и обратил ваше внимание на слова брата Сергея. Он евангелист, и Господь его благословляет. Он особо умного ничего не дает. Он дает душу, он дает свое. И Бог это благословляет. Это не новое. Вы знаете, пророк Илья, когда он жил в Израиле, он однажды жил во время голода. Помните такой случай? И вот Бог ему говорит, Илья, иди в Саретку Сидонскую, и я повелю одной бедной вдове, чтобы она тебя прокормила. Илья приходит к городу, женщина собирает дрова. Он просит ее, дай мне купить. Хорошо, попить еще можно, да? Она говорит, у меня ничего нет. У нее было настолько мало, что она сказала, у меня ничего нет. Немного муки и чуть-чуть масла. Вот я сейчас это спеку, съем и умру. Сделай, как ты сказал, но сперва дай мне. Как? У меня всего на один раз покушать, мне и сыну, еще тебе отдать, братья и сестры. А Илья говорит, сделай так. И эта бедная вдова так и так умирает, сегодня или завтра, какая разница? Она собрала со всеми силами. Мать может понять, чтобы какому-то дядьке отдать хлеб, а ее ребенок умрет. Это любовь Иисуса, это любовь Небесного Отца, ради тебя и меня. Он отдал сына своего на торговку, чтобы мы с вами жили. Так вот эта бедная вдова, она имела Дух Христов. Она принесла Илье и сказала, вот тебе, пророк, ешь. А Господь сказал через него, мука не кончится и масло не прекратится, пока не пройдет голод. А если бы она не дала, ну еще раз бы поела и умерла. Братья и сестры, когда кто-то из вас думает, ну что я скажу, да у меня ничего нету. Вспомните эту вдову, у нее тоже ничего не было. Но то, что было, но то, что имею, то я даю тебе. Мы бы с удовольствием хотели сейчас взять этого брата и сказать, во имя Иисуса встань и ходи. Братья и сестры, это да иметь надо. А чтобы иметь, надо сперва отдавать. Надо сперва отдавать, тогда будешь иметь. Мы хотим, как брат сказал, мы живем в такое время, когда нам нужно дух Ильи не в два раза, а может быть в пять раз больше. Братья и сестры, мы живем в это время но для того, чтобы у нас, на нас почил Дух Ильи, чтобы мы действительно имели больше, мы должны просто понять простую истину, что Господь хочет, чтобы каждый из нас дал себе отчет. Что если ты спасен, и ты уже определен в вечность, не будь эгоистом. Скажи твоему ближнему, которого, с которым ты общаешься, которым ты видишь. Скажи ему, что его любит Иисус. Апостол Павел сказал Тимофею, Бог хочет, чтобы все люди спаслись. И когда это захотим мы, тогда люди начнут спасаться. Бог это